Друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. С вами Борсук Олег Михайлович, город Майкоп. В этом ролике мы поговорим с вами о высоте дымохода для мангала. Мне часто задают вопрос, спрашивают: Михайлович, какой высоты делать дымоход для мангала? У меня в проектах задана высота 20-22 ряда дымохода трубы от конуса до самого верха. В данном мангале у меня около 30 рядов от самого конуса. От кровли у меня вышло 23 ряда кирпича, 22-23. Какую высоту, вернее, надо делать? Высота трубы на мангал в основном зависит от местоположения дымохода. Поясню, да? Вообще мангал может работать и без трубы. Так же, как костер, он же горит без трубы, без дымохода. Но теперь касаемо местоположения. Во всех печах, во всех устройствах трубы находятся выше кровли. Такая высота трубы не просто так делают, а с каким-то определенным умыслом. Значит, в чем же причина, и проблема возникает? Почему надо трубу повыше поднять? Самая основная проблема — это зона турбулентности или зона завихрения воздушных потоков. Эту трубу, кстати, я тоже из нержавейки поднял, увеличил дымоход, потому что труба находилась в зоне турбулентности. Что такое турбулентность, я думаю, вы догадываетесь, да? Вот дымоход тоже находится в такой экстремальной зоне. Видите, вокруг кровли, крыши. Может, даже бывает такое, что задувает в нее ветер. И еще колпак. Видите, как плотно прижат к дымоходу, то есть не дает свободно выходить дымовым газом. Это тоже не совсем хорошо. Был у меня случай с московским одним заказчиком. Он выложил дымоход буквально 3 или 4 ряда от уровня кровли. И у него задувал ветер в трубу. Он мне прислал фотографии. Что я там увидел на этих фотографиях? Дымоход находился, вообще можно сказать, около здания. Два здания вот так в углу. Пример так не покажешь. Нету такого момента. Допустим, вот здесь здание, и вот так угол, и в углу прям труба торчит. То есть любой ветер, который заходил в этот угол, он закручивался, и вокруг трубы создавалась зона турбулентности, или зона низкого давления. Значит, что в этот момент происходило? Что дым запирало, и дым, который идет навстречу в трубу, он просто не может этого сделать, выходит из портала. Когда он поднял трубу на определенную высоту, то есть проткнул эту зону турбулентности, то тяга нормализовалась, и мангал теперь работает стабильно. Такой короткий ролик про высоту дымохода. Вы можете самостоятельно определить, есть ли у вас зона турбулентности или нет. Если труба находится рядом со зданием, то понятно, что на этой высоте будет зона турбулентности. Ветер будет упираться и создаваться зона пониженного давления. Значит, надо будет поднимать трубу выше кровли или даже выше конька. И в таком духе. Здесь у меня тоже есть определенная зона турбулентности. Поэтому я ее поднял выше соседней вот этой кровли. Отсюда видно, что у меня дымоход выше вон той крыши. То есть ветер свободно будет проходить и не будет здесь закручиваться. И также с левого плана и с правой стороны свободно продувается дымоход. Не создается никаких препятствий для того, чтобы дым свободно выходил. И также, если будет ветер, то он просто будет сдувать этот дым. В общем, посмотрели вы такой короткий клип про дымоход. Хочу сказать вам, что у меня есть 3D-проекты. Если у вас возникают затруднения с возведением конструкции, то по моему 3D-проекту по рядовке вы можете легко и просто его выложить.
на этом я свой такой обучающий ролик заканчиваю. Если вам понравилась данная информация, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, пока.